нашего канала Украина, город Днепр. Мы продолжаем. Хорошие новости прямо в прямом эфире. Сегодня на календаре уже 18 ноября, вторник, 1419 день захватнической, кровопролитной, жестокой войны России против Украины. И звучат тревоги, летят ракеты, слышны взрывы, видны взрывы. Агрессор не останавливается. Сегодня наш город подвергся тоже массированной атаке. Шахетные атаки, есть разрушение, есть пострадавшие. Но мы тоже не останавливаемся и продолжаем молиться, обращаясь к Слову Божьему с уверенностью, что Господь слышит и отвечает молитвы своих детей. И перед тем, как мы обратимся к Божьему Слову, поприветствую. Это немаловажно, это, наверное, одно из главных действий, когда мы видим друг друга, пусть в такой Онлайн трансляции, но все-таки мы можем поздороваться и сказать друг другу доброе утро, как говорит Руслан Галинков, Сергей Острижный, Доброе утро, Сергей Алексеенко, доброе утро, Геннадий, Евгений Николенко вместе с нами, Александр Тришин, доброе утро, Сергей Кармазин, доброе утро, Сережа, Сергей Казаков, Сережа Пошли, Анастасия Дроздова, Татьяна Крутенко, Тамара Алипова. Доброе утро, Тамара, Канада, наши миссионеры, Владимир Ларочкин вместе с нами. Первый Чухров Владимир проснулся и желает нам доброго утра, хотя тревожная ночь, но все-таки с верой в Божью защиту у нас так от врага, так, да, мы победим врага. Валерий Коверниченко, Виталий Гаркуша, наш воин, вместе с нами. Женя Кошля, доброе утро, Женя. Марина Карманова, Константин Кособоков, Татьяна Крутенко, слава Богу. Андрей Косолапов, вижу. Церковь Благодать благодарит за вашу поддержку, молитвенную поддержку те, кто вносит свои добровольные пожертвования, огромное вам спасибо. Вы поддерживаете церковь в это тяжелое и нелегкое время. Кристина Тюшевская, Юлия Острижная, Виктор Дзюнич, миссионер из Кривого Рога. Геннадий Белиба пишет нам имя Господа, крепкая башня, убегает в нее праведник и безопасен. Спасибо, Геннадий, за хорошее напоминание. Это притча 18 глава, 10 стих. Барбой Наталья, Евгений Кужухин, Виталий Бондаренко. Слава Богу, я не один. Итак, мы обращаемся к Божьему слову. У нас по плану первое соборное послание святого апостола Петра, Симона Петра. Но он уже Петр окрепший. И начинается оно так: для каждого из нас соборное, для всех верующих. Петр, апостол Иисуса Христа пришельцем, не инопланетянам. То я раньше думал пришельцы это инопланетяне с другой планеты. Нет написано ⁇ Рассеянным в Понтии, Галатии, Кападаки, Асиасии, Вифинии, избранным ⁇ тем людям, которые рассеяны, тем, которые вдалеке вдалеки от своего дома, те, которые в гонениях, те, которые странники и пришельцы в этом мире, те, которые знают, что их неожительство на небесах, откуда они ожидают и Господа, и Спасителя нашего, и Иисуса Христа. И он приветствует замечательными словами. Желает нам всем благодать вам и мир да умножится. Пусть та незаслуженная милость, которая, которую Бог явил во Христе Иисусе, которая уже есть в наших сердцах, пусть она умножается. Пусть она умножается нашими словами, нашими молитвами, нашим общением друг с другом. И пусть тот мир, который превыше всякого человеческого ума, хотя в Украине тяжело, трудно, но у нас есть, есть небесный мир, благодаря жертве Нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа. Этот мир умножается, Он не разрушается. Несмотря на тревоги, этот мир есть и будет, и Он будет умножаться. И говорит: благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, по великой Своей милости, возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому. Мы уже не мертвые по грехам и преступлениям. Бог во Христе Иисусе оживил нас. Мы с вами живые люди. Живые люди, дети Божьи. И во Христе даровано нам все. Написано, мы к наследству нетленному, чистому, неувядаемому, хранящемуся на небесах для вас. У нас сегодня есть все. Раньше были мертвы, сегодня мы живые. Мы сегодня дети Божьи. Бог руководит нашей жизнью. У нас есть уверенность, что Он слышит и отвечает на все наши молитвы. У нас есть власть. Власть сокрушать темные силы в своей жизни. Власть молиться за других людей. Бог пообещал, что пошлет нам в помощь своих небесных ангелов. Это да и аминь. Наше жительство на небесах. И у нас есть сила. Сила для проповеди и Евангелия в этом погибающем мире. Мы можем делиться радостной и благой вестью, что только во Христе Иисусе Бог примиряет людей с Собою. Есть, есть спасение, есть уверенность, есть живой Иисус Христос. А что здесь? А здесь говорит, порадуйтесь. Вот об этом порадуйтесь. Тревоги есть. Куча разных проблем. У кого-то нет сейчас электричества, у кого-то отключили воду, нет отопления. У меня вчера тоже умер попугай Кеша. Десять лет был вместе с нами, будил на утренние молитвы и, и спрашивает, будет ли попугай с Богом на небесах, не знаю. Но написано, что у Господа Бога ни одна из малых птиц не забыта. А будет или не будет, но ну, так что царство ему небесное, если можно об этом говорить. Но мы научились, научились и учимся радоваться о небесных благословениях. Дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемо золото. Нам нужны испытания, так или иначе, мы проходим эти бедствия. Но Бог, Бог пообещал, что будет нас хранить, и это радость совершенность. Трудности будут, они были, они будут всегда, но они не для того, чтобы полубить нас и бросить нас, а для того, чтобы написано осветить, очистить. И чтобы мы знали, знали наверняка 18 стих, что нетленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, преданной вам от Отцов. Мы искуплены. Это да и аминь. И знайте, знайте, дети Божьи, что это искупление произошло на Головском кресте. Но драгоценной кровью Христа, как непорочного и чистого ягненка. Бог совершил наше спасение. Он пребывает вместе с нами. И мы, чтобы мы не забывали, чтобы мы напоминали своей душе, душе обязательно, Бог вместе с нами в этих страданиях. Он страдает вместе с нами. И он одержал победу на Головском кресте. И эту победу во Христе сегодня дарует нам. Что вечная жизнь, я раньше думал, что это какая-то сказка, какая-то мечта, кто там был, кто там не был, и люди постоянно спорят. Нет, вечная жизнь во Христе Иисусе – это реальность. Потому что, как возрожденный не от ленного семени, но от нетленного, от Слова Божьего, живого и пребывающего век. Бог дарует человеку, всякому, кто призывает имя Господне, кто слышит Божье Слово, кто видит себя несовершенным, кающимся. Бог такому человеку дарует рождение свыше. У человека есть уши, у человека есть ужин, два уха. Ему Господь говорит, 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 всю жизнь говорит. Кто-то говорит. И вот я в 35 лет услышал, кто-то раньше услышал, кто-то еще не услышал радостную и спасительную весть. Есть есть спасение, есть вечная жизнь с Господом на небесах. А у нас еще есть книга «Исход». Быстро летит время. Исход, 13 глава. Повеление. Повеление Господа освящать всех первенцев. И сказал Господь Моисею, говоря, «Освети мне каждого первенца, разверзающего всякие ложества между сынами Израилем, от человека до скота». Зачем освящение? Они мои, они дети Божьи, вот зачем освящение. И, конечно же, третий стих. И сказал Моисей народу, помните этот день, в который вышли вы из Египта, из дома рабства, ибо рукою крепкою вывел вас Господь оттуле, и не ешьте квасного, чтобы мы помнили, помнили всегда выход из рабства, и кто нас оттуда вывел. Вы сами пытались избавиться от болезни, от зависимости, от страданий. Ничего не получалось. Прикладывали всякие человеческие методы. Врачи колдовали над нами, не могли ничего сделать. Но вот Господь Иисус Христос своей крепкой рукой вывел нас оттуда. И 14 стих. И когда после этого спросит тебя сын твой, говоря, что это, то скажи ему, рукою крепкою вывел нас Господь из Египта. Из дома рабства. Дети, детям, передай. Не только сам, но и передай еще детям. Дети должны получать ответы в своей Божьей семье, дома. Когда у них возникают вопросы, родители должны передавать им веру. Вера живет там, где родители обращаются с детьми. Этот путь спасения, конечно же, не наш, а этот путь спасения Божий. Будет написано 21 стих. Господь же шел с ними днем в столпе облачном, показывая им путь, а ночью в столпе огненном, светя им, дабы идти им и днем, и ночью. Не отлучался столб облачный днем и столб огненный ночью от лица народа. Вот Божье обещание, вот его путь спасения для каждого из нас. И написано, что Бог сам будет вести нас. Это совершенное Божье Охрана для каждого из нас была, есть и будет во Христе Иисусе, Он наш пастырь, и мы ни в чем не будем иметь нужды. И 14 глава. Прочитайте, Он не достает уже времени. Бог, Божий народ, выходит из египетского рабства, но Египет, Египет не выходит из них. Вроде Пасха, вроде исход, вроде все совершилось, но трудности остаются. Еще один рубеж надо перейти небольшой перейти море. Но чтобы перейти, нужна вера и доверие Господу. Бог 40 лет воспитывал свой народ в пустыне, обучал. Но образ раба, вот недовольство, тут ропот написано, постоянно и мало. Это образ раба. Должен смениться на образ благодарного Сына Божьего. И, конечно же, не бойтесь. И они верою перешли в Черное море, как. По суше. Победа Иисуса Христа есть, была и будет для каждого из нас. Помолимся. Спасибо тебе, Отец Небесный, за это утро. Мы молим Тебя за наших воинов, защитников, за наших верных миссионеров, за все церкви Христовые по всему лицу земли. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа прибудет со всеми нами. Аминь. Сегодня 18.00 библейский колледж проповедования в Малом Зале будет свет, запустим генератор, и будет хорошая лекция об уверенности в победе Иисуса Христа. Мирного и тихого дня и хороших встреч с людьми. Спасибо за эфир.